Всем здравствуйте, с вами Ленкамин. Сегодня у нас на объекте топка Капри. Обжигаем ее на улице, так как финишная отделка в доме уже сделана. Когда топка обгорает, первые 3-5 раз будет неприятный запах в доме, поэтому обжигаем топку на улице. Итак, топку установили. Задняя стенка у нас обшита минеритом с зазором воздуха, потом будет идти вата. Течка воздуха далее, но завтра поставим отводы и уже уйдем на второй этаж. В данном месте будет идти юбка, ну, как декоративная полка, балка. По 10 сантиметров сделали высоту, ширину полки сделаем. Здесь будет идти полка 20, ну, чтобы как-то это все было симметрично. Так, на втором этаже у нас будет также минеритом обшито с зазором воздуха. В детскую комнату сделан разутка теплого воздуха будет. Потом покажем, ниже покажи. Сюда приблизь. Сделан пирог из суперзола и ваты. Так как перекрытие в этом месте достаточно будет сильный жар. Ну и как бы отбились двумя изоляциями. Так, на сегодняшнем объекте мы использовали новый гипсокартон Сапфир. Он обладает 4 свойствами: это ударостойкий, влагостойкий, огнестойкий и звукоизоляционный. Что хочу сказать, достаточно тяжело режется, раза в 2 тяжелее, чем обычный гипсокартон. Но вот пришли попробовать, что получается. Монтаж короба второй этаж закончен. Также сапфировый гипрок, который уже ранее говорил. Вход воздуха под решетки, выход воздуха. Ну и дом из бруса садится, поэтому не до конца поставили прослойку ваты. На случай, если дом будет садиться, то вата сомнется, но сам короб не треснет.